Все туманится и тмится, мрак густеет впереди, струйкой света что-то мчится по воздушному пути. В полуогненную ризу из лучей облечено, только час оттуда снизу, а уж с небом сближено. Без порывов, без усилий, словно волны ветерка, златом облитые крылья, вольно режут облака. Нет ни горести, ни страха на блистательном челе, то душа со смертью праха, отчужденная земле, то от бедствий жизни бурной беспорочная душа, юной девы в край лазурный, мчится волею дыша. Век страдалицей высокой, на земле она была, лишь любовью глубокой да молитвою жила, но любви блаженством ясной мир ее не подарил. Там с избранником прекрасным жребий деву разлучил. Року преданная слепо, страсть она перемогла, и нетронутый на небо огонь невинности несла. И блистателен, и пышен был венец ее двойной. Лет торжественный, чуть слышен, сыпал искры за собой. На недвижный и безмолвный небо Божьего предел, взор уверенности полный, как на родину смотрел. Только темное сомнение мнилось, было на челе, суждено ли соединение, там ли он на земле. Слышно тихое жужжание от размаха легких крыл, пламень нового сияния тучи грудь преобразил. Видит светлое другую, восходящую с земли, душу в ризу золотую, облеченную вдали. Ближе, ближе, вот сравнялись, вот сошлись на взмах крыла, быстро взором поменялись, и приветно начала говорить одна: из мира многогрешного парю в область светлого эфира, слуги горнему царю. Грея грудь питомца горя, я там счастья не нашла, там с людьми и роком споря бед игрушкой я была. Только раз лишь помню живо день и час блаженства луч, там роскошно, так игриво проблеснул мне из-за туч деву с черными очами, в мире дольним я нашла, и, пленясь ее красами, все ей в жертву принесла. Но под солнцем несчастлива бескорыстная любовь, вверх разлукой прохотливой, рок меня в страдания вновь, на свидание с ней надеждой, с той поры живу одной. И теперь, когда одеждой я не связана земной, радость все меня обильно наполняет и живит. Верю, мне Творец весь всесильный Амарилу возвратит. Амарилу? Голос друга. Я узнал, я твоя, сладким именем супруга. Назову любимца я.